Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Кац. В общем, смотрите, как тут ветер, погода не очень, ребята. Вот. Скоро, наверное, пойдет уже снег. Уже где-то идет в какой-то части в России. Ну так, тут как-то так. О, небо, конечно, синее, все красиво. Но холодно, ребята, холодно. Так что подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И всем спасибо и всем пока.